Победа вас в завершении осенней части чемпионата. В принципе, хорошая была игра, боевая. В принципе, я поблагодарил ребят, потому что это была наша четвертая игра под моим руководством. И она оказалась более, самая совершенная в качественной организации игры. Конечно, ясно, что кто-то подумает, что я... С юмором говорю, нет, я серьезно говорю, почему? Потому что мы анализируем свою работу и анализируем отношения ребят. И сегодня, конечно, не обязательные голы, которые из центральной зоны наши защитники себе организовали. Поэтому, и, к сожалению, э с чем это связано, наверное, уровень мастерства именно в завершающей э фазе атаки не было последнего паса, который бы мог бы обострить бы игру и сделать интригу в этой игре в межсезонье не, скажем, в с академией какой? Но ну, ну, сегодня играл, а, ну, сегодня играл вот, Дима Юсов, это наш местный парень, очень очень хороший парень, все это Я думаю, что это необходимо. Это необходимо. Это необходимо. Почему? Потому что, к сожалению, мы уже определились с уровнем, качеством игроков, которые находятся в команде. И поэтому и руководство об этом знает. И поэтому, если это получится э, приобрести, тогда поработаем. Если нет, то нет смысла, я не вижу работы. Да, конечно. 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 Ну, да, не, много так не надо. Еще ваши питания, прошу. Давайте, это далеко, это уже прошло, да. Не, не, это прошло, давайте я прошло. Нашего давайте я прошу. Да, есть у нас игроки, давайте мы обо мне не говорим. Хорошо, давайте лучше от сегодняшнего. Чи выполнили ваши статистические задачи на сегодняшний игру? В принципе, да. Именно потому, что мы понимаем, игра была в первом тайме, вы видели, что у нас были моменты, хорошая организация была, поэтому, по большому счету, в первом тайме за, исключением удара Бабатунды там, в принципе, моментов не было. И даже этот гол, который, который забил Эрик, здорово сыграл, но, к сожалению, что делал наш защитник, наверное, наблюдал, поэтому и второй гол тоже самое. Такие, к сожалению, это уровень игроков, но других нет других нет. Поэтому логично, что на эти позиции нужны более качественные игроки. И на другие позиции. Мы сегодня играли, в принципе, без левого защитника и без левого полузащитника. Потому что играл Юра штурку левого защитника, а Ваня Матяшин, а их нет. Поэтому мы... Не в том смысле, что мы эту манеру игры целую неделю наигрывали, потому что уже к этому времени мы уже определились по тем людям, которые достойны на данный момент играть, выходить в основном в составе больше нет. Поэтому, ну, я еще раз поблагодарил ребят, поэтому сегодня было за месяц работы, они уже поняли наши требования, и я думаю, что если будет усиление команды, то можно сделать очень хорошую команду. Да, не следил сильно. Ну, с бывшей командой своей бы, конечно, бы взял Поэтому я очень рад за ребят, которые достойно представляют Кливас в командах. Вы знаете, да. Поэтому скучаю за ними. Хотелось бы, чтобы такие игроки были бы, но, к сожалению, много упущенного времени и здесь уже стоит вопрос радикальный. Потому что, к сожалению, 4 года команда 16-я, первая лига. И, вот это, и большинство футболистов, они уже не видят себя в этой команде и уходят многие, сейчас заканчиваются контракты, у того же и Тейко, и Матеуса, и Жуниора, и, и ряда игроков, которые, к сожалению, ну, это жизнь, поэтому здесь нужно... Если так будет дальше продолжаться, логично, что место команды Запорожья в, в первой лиге. Поэтому уже радикальное решение. К сожалению, к сожалению, конечно. Но руководство очень амбициозное, и собственник, и спортивный директор. Но нам нужно сообща найти в себе мужество руководству, признать, что нужно делать решительные шаги. Нужно делать решительные шаги. Вплоть до... Вы понимаете, да? Потому что другого выхода нет. Потому что это будет продолжаться дальше и дальше. Дело же не в том смысле, что я, например, я уже говорил, что я, например, наша тренерская команда, это уже девятая тренерская команда за два года. Нужна какая-то стабильность и решительность со, со, стороны руководства. Потому что если так будет продолжаться, то будет и десятая тренерская команда, коллективы 11 и и двенадцатая. А это не решение проблемы, смена часто тренеров. Нужно доверие и найти в себе мужество, признать, что мы сделали ошибки, и нужно делать радикальные шаги. Найдут себя мужество, признать все это. Готовы это делать, тогда, в принципе, будем сотрудничать. А дурить я не собираюсь. Именно болельщиков города Запорожья и самого себя. И футболистов тем более. Они должны понимать, что их возможности вот такие. Значит, у тебя уровень первой линии, пожалуйста, иди в первую лигу. Другого выхода я не вижу как ни прискорбно. А большинство игроков, по большому счету, 3-4 игрока я бы оставил бы команде. К сожалению. Это, это жизнь такова.